котик, это была просто незабываемая ночь. Да сто пудов! Твой незабываемый краб будет преследовать меня все мои 9 жизней! Слушай, а ты не видела, где ананас и шампанское? Вроде ж были на столе. Как где? Ананас под кроватью, шампанское на ковре, когда я в квартире нефиг что-то оставлять на столе, йоу! Краб свой дебильный на ночь вырубайте! Странно, я вроде бы вчера не была такая пьяная, но где шампанское, ананас, не помню. То есть ты была трезвая, когда пробовала на вкус мой корм? Женя, там кто-то дверь открывает! Мама родилась 8 обратно! Женечка, зайчик, я дома! А Женя не зайчик, Женя бык галимый! Ах ты, бык галимый! Как ты мог сделать такую гадость? Еще и в нашей квартире! Гадость? Так можешь его в нее лицом потыкать! Женя, в какой еще нашей квартире? Кто она такая? То есть ты не знала, что у него есть жена? Блин, да за вами интереснее наблюдать, чем за голубями. Вообще-то я его жена. Получи фаталити. Какая еще жена? Женя мне обещал, что через месяц мы поженимся. Воу-воу-воу. Да это интереснее, чем Игры престолов. Подождите, продолжайте. Ну ты, Женя, и... козел! А ты куда собралась? Я сейчас тебе все паты повырываю! Так, Аня, успокойся! Аня, она ни в чем не виновата, это все я, это моя вина! Кайфоломщик хренов! И не кастрировать тебя после этого! Если что, я знаю хорошего врача! Ты хоть представляешь, как мне сейчас на душе плохо? Да, тут даже не поможет, если я лягу тебе на грудь и буду делать... Аня, извини, это я виноват. Ну как мне... исправить это все. Можешь ей об ноги потереться. Всегда помогает. Как минимум похавать получишь. Женя, мне надоело из-за тебя реветь. Я забираю кота и уезжаю жить к маме. Только не к бабушке Анжеле. Посмотрите, как она меня в прошлый раз откормила. Мне кажется, она на Рождество хочет меня зарезать. А чего это ты забираешь кота? Пусть он сам решает. Отлично. Давай станем по разные стороны. Кому кот пойдет, с тем он и останется. Да? Ну, давай. Парсик. Барсик! Что ты своими крабами машешь? Дай что-то интересное! Барсик, Барсик, иди ко мне! Иди ко мне! Иди Если мне не изменяет память, женщина, то это вы приложили меня кастрировать! Барсик, я обещаю тебя не купать и никогда не вырезать комочки из шерсти! А пацан-то с козырей пошел! А? Ко мне идет! Барсик, а смотри, что у меня есть! Жека, извини! Никогда не понимал, почему. Но я бессилен перед могуществом этой ниточки. Все, Барсик остается со мной. Счастливо, Женя. Уходи, уходи, ты еще пожалеешь. Идем, идем. Я ночью все видел. Бревно, бревно. Ничего.